Что делать, если ваша дверь скрипит? Здесь могут быть две причины. Первое. В петлях недостаточно смазки, и тогда вам нужно смазать их специальным средством. Вторая. Дверь провисла. Решение: толщина металла в двери должна быть 2 мм и более, тогда она будет держать геометрию многие годы. Что делать, если ваша дверь скрипит? Здесь могут быть две причины. Первое. В петлях недостаточно смазки, и тогда вам нужно смазать их специальным средством. Вторая. Дверь провисла. Решение: толщина металла в двери должна быть 2 мм и более, тогда она будет держать геометрию многие годы.